дорогие мои, с вами Галина Херт. Я приветствую вас на своем канале. И сегодня в рубрике «Мои маленькие женские хитрости» пару слов о том, что же я использую, чтобы снять кашель. Ну, конечно, основное главное – это не запускать этот процесс и вылавливать причину сразу на корню. Скажу сразу, что я ничего не придумываю, я беру уже готовый продукт. Он называется взвар. Это, вот если вам видно, давайте вместе почитаем, безалкогольный напиток на растительном сырье, то есть это тимьян и солодка. А если кто-то помнит, был в Союзе пектусин. Вот здесь вкус чем-то схожий, но пектусин был на основе спирта. То есть, да, представляете, чем нас детей поили в детстве, да, на настойках спиртовых. А здесь абсолютно безалкогольный продукт, он абсолютно безопасный, скажу сразу, в отличие от тех сиропчиков, которые продаются в аптеках, да. В общем, никакого побочного действия. Одно единственное может быть противопоказание – это индивидуальная непереносимость продуктов. То есть либо тимьян не подходит, либо солодка не подходит. Да? Вот. Как я им пользуюсь вообще? Просто наливаю в ложку и пью. Чаи. Очень классно. Моя семья любит чай из этого продукта. И, в принципе, мы уже давно забыли, что такое кашель, потому что лучше делать профилактику, чем ждать появления вот какой-то вот такой проблемы. Да? То есть просто вот наливаем 1-2 столовых ложки в горячую воду и маленькими глоточками замечательный вкуснейший чай. Плюс, конечно, вот у этих травок замечательных свои есть свойства. И это не только здоровое дыхание, но еще и пищеварение и лимфоочищение дают эти продукты замечательные. Вот обо всем более подробно можете почитать на сайте. Я внизу ссылочку оставлю, вы можете по ссылочке зайти и почитать, что это за продукт. Плюс свои данные оставлю. Кто живет в Германии, обращайтесь, я вам могу выслать. Кто живет в России, в Украине, в Казахстане, в общем, странах бывшего Союза, тоже можете обратиться, могу подсказать, вдруг в вашем городе есть склад, и тогда проще, конечно, купить продукт со склада, чем платить еще за пересылку, согласитесь, да? И вот, конечно же, цена какая, вы спросите, цена такая. В долларах это $7, в евро 6 евро 30 центов, в рублях 350, в тенге 1960 и в гривне 161 гривна. Вот такие вот довольно-таки приемлемые цены. А у меня на этом все. Желаю вам здравствовать и пока-пока.